шапки в карман, шепчут порошки до утра. До утра. Остро Христу орёт дорогу. Может сердце, может студень. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово. Поездом и опять проводи, распильё и чай. И опять пустую, и опять сквозь грохот колес послышатся слова. Прощай, Господа Христу, заря. Сегодня для вас на гитаре играл Сергей Румянцев. Бас-гитара Шипцев Станислав. Ударный Павел Лобачевский. Леонид Сальганов. Группа «Поезд» закончила свое выступление. Каждый вторник в 8 часов вечера мы играем за несколько часов. Приходите. Каждый вторник в 8 часов вечера. Ну а сейчас на сцену выходит проект «Перемен». Спасибо.